Дорогие братья и сестры, сейчас будет совершаться очень важное дело. Когда-то во время земной жизни нашего Господа дети тоже присутствовали, было много людей, были места не очень такие, может быть, цивилизованные, это были и пустынные места, и безлюдные места, но было много детей, и дети тянулись к Иисусу Христу. Ученики сначала, ну, очевидно, не понимая, препятствовали. И вот в Евангелии от Марка написаны такие слова. «Приносили к нему детей, чтобы он прикоснулся к ним». Представляете себе, какое было благовение у родителей этих детей, чтобы они хотели, чтобы только Христос прикоснулся к ним. И вот ученики не допускали приносящих, увидев это, Иисус вознегодовал и сказал им, пустите детей приходить ко мне и не препятствуйте им, ибо таковых есть Царство Божье. Дорогие братья и сестры, для будущего каждого ребенка, который приходит на эту землю, очень важно, очень важно, чтобы он знал Бога. Был эксперимент в нашей стране, когда в течение нескольких десятков лет детям не говорили о Боге. И из этого получилось, вы сами знаете, очень печальное вот явление такое, какое мы имеем сегодня во всех областях жизни. И вот э, наши дорогие друзья, Олег Васильевич, Галина Сергеевна, у них родился сын Устим, да, Устим. Чайка Роман Григорьевич, Ольга Петровна, у них дочь Аня, да, дочь Аня. Ну и Гаврилюк Олеге Вика, у них сын Матвей. Сын Матвей. Они хотят, чтобы сегодня церковь благословила их. Наверное, вы все знаете, что в ортодоксальной церкви существует такое установление крещения младенцев. В Священном Писании нигде. Не говорится о том, что крещение, то есть черезводное погружение, могут совершать люди, не понимая, что они совершают. Крещение – это то, что совершается по вере. Кто будет веровать и креститься, спасен будет, вера предшествует. Но в христианстве существует такое благословенное – порядок, когда над детьми совершается молитва, вот точно так, как Христос взял и благословил, и помолился. И для вас я хотел бы сказать, что благополучие детей зависит от видимых и от невидимых причин. Видимые причины находятся во многом в вашей власти. Это может быть пища, которой люди питаются, воздух, различные предосторожности, которые родители предпринимают, чтобы их дитя было целым, благополучным. Но есть невидимые вещи, и это невидимое, оно более важно. Во-первых, невидимая вещь – это Божье благословение. Вы пришли в церковь, чтобы не спросить у Бога Божьего благословения. Во-вторых, Божья благодать, которая сопровождает человека, когда он живет перед Богом. Если мы ходим перед Богом, невидимая сила Божья окружает таковых людей, и ангелы-хранители их охраняют. Поэтому ходите перед Богом, живите так, чтобы ваши дети сказали, мои родители, когда вырастут, идут по правильному пути. Я хочу также поступать, как поступают мои, мои родители. Поэтому, дорогие братья и сестры, сейчас будет совершаться молитва над этими тремя детьми. Молитвы примут участие, по-моему, меня, говоря, что брат Александр Михайлович и Николай Николаевич. И я приглашаю, чтобы церковь стала. Вы преклоните колени. Я прошу тебя благословения на его воспитание, чтобы он вырос настоящим христианином. Я верю в то, что он будет инструментом в твоих руках в этом мире. Аминь. Аминь. Господь, я славлю, благодарю Тебя за сыночка, за наших деток, которых Ты нам даруешь, и Евочку, и Матвейчика, Господь. Даруй нам мудрости и силы воспитания их. Нам, Боже, помоги быть Примером для них и, Господи, уповать на Тебя во всем. Боже, благослови нашу семью. Благодарю Тебя, что Ты трудишься в нашей семье и благословляешь нас. За все Тебя слава и благодарность. Аминь. Аминь. Господь, мы благодарим Тебя за этого младенца, которого Ты подарил нашим друзьям Матвея и пусть его возрастание принесет радость для родителей. Пусть принесет Он плод для Тебя в жизни. Прикоснись к Нему Своей силою небесной, чтобы Он, возрастая, мог познать Тебя и быть наследием рая. Благослови, Господи, чтобы Его жизнь э, принесла обильный плод на ниве Твоей. Да будет милость Твоя над Ним и в здоровье Его. Благослови, и пошли Ему все необходимое, чтобы Он имел всякое благо в жизни от Тебя, ибо Ты даешь это все. Во славу Твою мы просим. Аминь. Аминь. Господь, мы пристали пред величием Твоим, мы славим Тебя за Твою любовь, за милость, и славим Тебя за то, что дал нам доченьку Анечку. Мы пристали пред Тобой и просим благословения на ее жизнь. Благослови ее, Господь, прибудь с нею, сохрани ее. Славим Тебя за все. Аминь. Аминь. Господь мой дорогой Боже, я славлю Твое стение, Боже. Спасибо Тебе за ребенка, которого Ты дал, Боже, за девочку, Боже. Ты ее сохрани, Боже. Дай нам мудрость ее воспитания, Боже. имеется тут соответствует Ваше время. Господь наш Бог, мы благодарим Тебя за Романа и Олю, которых Ты призвал к себе в чудный свой свет, и они имеют эти отношения друг к другу. И Ты дал, Господи, им это дитя, Анечку, и мы просим Твоего благословения на этого малыша, чтобы Твоя милость и Твоя благодать была над ней, чтобы имя Твое прославлялось в ее жизни, поэтому благослови родителей, даруй им мудрости от Тебя, чтобы они воспитывали ее в наставлении и страхе Твоем, чтобы слово Твое пребывало на протяжении всей ее жизни, чтобы она, видя веру своих родителей, могла возрастать в вере в благодати Твоей и прославить тебя достойной хвалою. Хвари, храни ее в этом мире от зла, от болезней. Господи, от плохих людей. И пусть Твоя милующая рука сопровождает всю ее жизнь. Для славы Твоего имени мы просим. Аминь. Господи, я тебе дуже дякую за то, что минулого року ты даровал мне нарешті семью, за чудову дружину. Дякую тебе, Боже. Я дякую тебе за то, те, что моего сына, которого ты мне даровал три месяца тому, моя такая чудовая мама, Боже. И я прошу твоего благословения на нашу семью, на эту дитину. На цього хлопчика, якому ми дали ім'я устим. Воно означає справедливість Боже, і хай він буде справедливістю твоєю в цьому світі, Боже, але хай він несе також і з добру звістку про милість твою Боже. Благослови весь його шлях, хай твоя любов не відступить від Нього. Амінь. Господь я дякую тобі за те, що ти дарував сім'ю мені, за те, що ти дарував мені можливість бути дружиною, мамою, і поможи мені бути достойною твоєю дочкою. І бути прикладом для нашого сина, найперше в своїм життям. І дякую тобі, Господь, за те, що ти даруєш нам стільки благ. І прошу тебе благословення на, на нашу сім'ю, на нашого сина. Дякую тобі за все. Амінь. Амінь. Отець Небесний Господь і Бог наш, ми сідечно благодарим Те. за семью Олега и Галии. Благодарим Тебя, что Ты им послал это благословение, Ты послал им сына. Благодарим Тебя за то, что они христиане и хотят, чтобы их дети, их сын был христианином, чтобы он был олицетворением в Твоей милости, благодати и Твоей справедливости. И мы просим, Господи, пусть Твоя благодать подчинет на этом маленьком мальчике, Благослови весь процесс его жизни, возрастания, взросления. Благослови родителей, чтобы они были добрым примером, примером христианской жизни для сына своего. Аминь. Аминь. Поздравляем вас. Поздравляем. Поздравляем. И у Стима поздравляем. Я всем. Дорогие братья и сестры, пока родители с своими детьми находятся перед нами, мы все вместе будем петь 484 псалом из песни благодати, благословен тот дом, где в каждом чистом сердце. Слово Святое Господа живет. Нет власти тьмы и страха смерти, и сам Господь хозяином в тот дом войдет. Господу, пусть и ваши домы будут благословенны. Вы можете идти на свои места. А церковь приглашаем садиться, будем слушать проповедь Слова Божьего.